Ты ёбнутый, что ли? Шмели. Опа! Ключ был, да? Ах ты, блядь. Ёп! Вот это да! Зашибись. Ник! Шифра! Нет, давай так! Пусть в новом сезоне в первой серии Колян выходит и заявляет: я гей! Да ладно! Да все, эти два лысых вот там порешат в тюрьме! Бля!
Теперь, когда она готовит еду, желательно, чтобы еда не подгорала, потому что еще в славянском мифологии считалось, что как раз огонь символизирует судьбу, а еда... Бах, блядь. Нихуя, блядь. Хоть и сделано в Перми, в школьном ансамбле, пачка окно, теплый биту, это во мне, кричи и пол, как мы жарим рок-н-ролл. То есть на базе они где-то по 400 рублей, 450. Ебан. Просто ебан. Господи! Человек. Дура! Идиот! Ебать. Диапазон гей. С Украины.